Дивизион Балс, моей Витанечка. Здравствуйте. Привет. когда Свершки у вас там, да? Сверенька. Война, как? война у нас, война. Mm. А у вас как? Ну да, при... у нас тоже война. А вы откуда? Татарстан. У вас война в Татарстане? Ну да. Серьезно? А с кем воюете? С Европой, получается. Европа напала на Татарстан, я не знал, нифига себе. Вот. ну да. Охренеть можно. И что там много войск уже? Очень много. В Казани? Нет, не в Казани. А где? В Курском. Курск как не Татарстан. Станислав да, в это, Может это Россия? Э, ну Россия, конечно, Россия. Ну, конечно. Ну, ты же говоришь в Татарстане. Не, ну так, ну это в общем. <гудесь> а ты в российской армии воюешь или в татарской? А у нас нет такого, что татарский или российский. А нету такого? Ну, не знаю, у нас уже в Белгороде да. есть армия Брян Курбели. Уже создали. Объединенная Республика Брянская, Курская и Белгородская. Сколько, сколько? сколько платят? Да на... не, не так мы за родину. Просто на нашей земле война идет. Фабы летят. Ну, сколько платят? Да, не сколько мы за родину. Не за царя, а батюшку, а за родину. Mm. А вам сколько платят в российской армии? Ты, ты, ты не ответил на, на вопрос. Я же сказал, не сколько. Мы за родину. Ну, не может быть. Ну как не может? Нас содержат, кормят, да, обывают, да, да, да. Вот одевают. Не могу, не... Еще как. Да. Ну, не, ну конечно, какие-то деньги там выделяются на содержание. Давай, давай, вот, вот. Да, безусловно. С этого... Б... давайте. Безусловно. Давайте, если этого да, давайте. Сколько будет? Ну, немного, немного. Ну, Просто... сколько это? Нужно? Ну, совсем много. вам. Вы, вы скажите, я вам тоже. Ну, примерно там около тысячи долларов в месяц. Бля, еще доллар еще перевесено. Ну так я же тебе говорю, что у нас новые э, подразделения. У нас же не российская армия, армия Брянкорбели. Ты, получается, не с наших получается, да? Не, не с ваших, я же не с татар. Да, да, да. Еще доллар перевести. Ну, доллары, конечно. А что ж, те, которые выпускают. Те, которые выпускают рубли, они на нас бомба бросают. Ну что ты? Разве же мы можем Нет, воевать за тех людей, которые сбрасывают ФАБы на родные города? И которые родные города и обстреливают. Разве мы и можем и воевать и за них? Так теперь ты мне ответил на мой вопрос. Я на твой ответил. Давай, давай. А, скажи мне, а ты, ты почему... <laughs> мне, не, не, я ответил на твой вопрос. А скажи мне. Да, около тысячи... Я сказал, около тысячи долларов. Да я не нервничаю. Господи, не приписывай мне эмоции, переживаемые тобой. Окей, окей, окей. Да. что долларов на рубле? Сколько будет? Ну, около 100 тысяч. А, 100 тысяч. У нас больше платят. Ну, у вас это где? В армии Татарстана. Ну да. Так нет же никакой армии ну, Татарстана. Ты же мне сказал, что у вас нет никакой армии Татарстана. Что ты воюешь в российской армии, а наказали напала Европа. На Казани и Европа. Ну, Казань же Татарстан. Казань это что, Татарстан. Да, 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 ну, да, да. Ты сказал, что много войск никуда, уже в Казани. Ничто, ни, ни, нет, никто никуда не нападал. Не нападал. А, а что же вы а, воюете-то так... с Европой? Нет, Почему Татарстан воюет с нет, Европой? Объясни мне. Ну, потому что войны. войны. Вой, военкомат, вот. Такие вот, ну. А военкомат. Меньше, ты, меньше, ты из Татарстана в военкомат. В Татарстане военкомат ходил? Да, хотел? да. Ми, ми, меньше 200 не платят. Ага. Я, я сравнил. Ну, у вас, у вас сравнив... больше платят. А знаешь, почему у вас больше платят? Потому что вы ничего не защищаете. Потому что вы ведете агрессивную ну, оккупационную да, да, войну. Я... Потому что да, на вас я... никто не нападал, а вы ведете войну против людей, которые на вас не нападали, а еще и свои города российские бомбите. В смысле? Ну в прямом смысле Белгород, Курск, Суджа, вы бомбите эти города нещадно, стираете их с лица земли, как э, города вроде как они не, не в вашей стране находятся. Вот мы и решили отделиться, раз мы вам не нужны, ну что ж, значит проводим референдум, Нет. армию мы уже Нет. организовали, э, снабжение Нет. у нас. Дослушай, да, дослушай, да, потом будешь перебивать, потом я тебя выслушаю полностью. Армию мы уже организовали, вооружать, вооружение у нас достаточно, еще со времен Советского Союза склады остались, шахты опять-таки, где танки стоят, у нас все есть, обмундирование, вооружение, боеприпасы, топливо, у нас все есть, и деньги нам из метрополии не нужны, нам не нужна столица, которая обстреливает свои города. Все сказали? Да, а теперь тебя спрашивают. Ты из Татарстана, из татарского военкомата призвался в российскую армию? Почему я призвался? Я не призвался. Как не призвался? Ты же сказал, из Татарстана. Я из Татарстана. А, ты не... Почему я должен призваться? Ну, не знаю. Ты же сказал, напала Европа. Надо защищать страну уже, наверное, если она вас кто-то напал. Ты как-то путаешься в показаниях. Нет. Ты... Не, вы успокойся. Вы да что вы, ты меня успокаиваешь? Татарин Раз... должен призваться, получается. Татарин должен призваться в какую не, армию? Татар должен призваться, что ли? Или как? Я ну, же этого не сказал. Я его не призван. Хорошо, да. вот завтра тебя призовут. Ты в какую а армию вы? пойдешь? В татарскую? Папа, да да папа, призовут, папа, призовут, папа, не папа, сомневайся. Папа, я говорю, не сомневайся, папа, призовут. Папа, так папа, ты в какую папа, армию пойдешь? В татарскую папа, или в российскую? Сто гривен Никополь підтримує вашу справу. Слава бройных сил Украины. Ты, ты пойдешь я, в татарскую не армию или в российскую? Да, не, я же не же тебя не перебивал. Успокойся. Да дед. что ты меня успокаиваешь, я не нервничаю. Ну успокойся, дед, бля. Я же тебя не перебивал. Хорошо, говори, пожалуйста. Окей, окей. Я не призванный, я вот, обычный человек он. А, Ватарь. так ты не военный. Ну все, блядь, голову. Ну так так бы и сказала, что ж ты мне О, вот, и вот и это и вот, и что ж мне вот это вот голову и морочишь? И голову морочишь мне. Я и так бы сказал, что, сказал, и сказал что, что, что тебе не нужен да. Татарстан, что тебе не нужна родина твоя. На... Европа напала на Татарстан, ты с ним воюешь, но вне армии как-то. Ты партизан, очевидно. Почему? Ну ты нет. сказал, что ты воюешь с Европой. Ты мне сказал об этом пять минут назад. Раз ты не состоишь ни в армии Татарстана, ни в российской армии, ни в армии Татарстана, которая не существует, ни в российской, которая бомбит свои города. Значит, ты партизан. Я правильно понимаю? Да, я пар партизан. Да. А ты партизанишь в пользу Татарстана или в пользу Москвы? Ну, получается. ну я не знаю, как у тебя ну, получается. Татар -татар. Москвы, Нет, Москвы. Пользу Татарстана, получается. Пользу Татарского. Ну, вот видишь, да. видишь, как мы постепенно переходим к правильным ответам. Так сложно ну, сформулировать правильно. Не, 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 это, это не сложно. Это вопрос, конечно, уйдем. Татарстан и Москва, вот, это, это одна, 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 одна столица, получается, да? Ну, я не знаю. Столица Татарстана, вроде же как не Москва. Ну, ну не, столица Татарстана это Казань, да? Ну, ну. Мы, это одна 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 одна, да? Мы то есть Москва Москва на... и Казань это один город очевидно, да? Нет нет мы голосуем за одну единую получается мы знаете голосование, да? А у вас глава республики он у вас назначается или вы его выбираете? Выбираем. В, на выборах. Да. А мы... когда последний раз были выборы главы республики Татарстан? Никогда. В смысле, никогда? Ну, лет 20 назад, 25. Да? Не, не. Не? Нет, нет, конечно. А мы когда? выбираем, конечно. А кто глава Республики Татарстан? Как его зовут? Минаханов называется. Как? Минаханов называть. Я ничего не понял. Миннаханов называется. А, понял. А скажи, а вот за последние лет 10 он много открыл в Татарстане полезного для Татарстана? Ну, школ, например, татарских. Да, да. Я вот, я сам водитель, да? Ага. Можно мне, можно... Ездишь я... туда-сюда. А сам... что, что за рулем то пьешь? Да, да, да. Я езжу, я... И, и, всему, водитель я... Камаза, ездишь, ездишь я... туда-сюда. Да, да, да. И вот в Татарстане очень много есть, Хочу угу. посмотреть. это споры это нет? Да. А школ татарских много? Вот да. этот вот э, глава республики а вот открыл. А вот, вот, по всей... Нет, не перебивай, блядь. Бля? Я бля? же вроде я, я не, рукав... не, не матерюсь, и... зачем же нет. ты материшься? Нет, нет, учитель уч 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 не говорил, что... Бля. Да. Что ж ты да. опять от слов своих отказываешься? Ну, касатик, ну разве так можно? Разве ты уже в сотрудничество со следствием, так сказать, вошел не, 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 в правильную стезю? Не, статистику, не, статистику. не ну, надо ж заднюю, заднюю давать. Не надо да, заднюю давать. А я вот в России, вот, где был, да, и самое, самое, я думаю, да, что где можно жить, это в Татарстане. И Башкирии. Mm -hmm. Татар башкири. А ты сам-то а, ба... остальное... ты... а сам Башкир или э, Татарин? Татарин. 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 А как на татарском языке будет хлеб? Эпи. Эпи. А как на татарском языке будет молоко? Молоко, Шет. А как на татарском языке будет свобода? Свобода. Нет, на ну, татарском языке свобода, да? Нет, не, не погоди, свободу, да, да, может, да. я придумать. Сейчас придумаешь, да? Да, да, может быть. Хороший ты, Татарин, хороший. А то в школе на каком языке учился? Ну, учили на русском тоже. На русском. Я ж, ты, не ты зря, я ж не зря хочешь... тебя И спросил, все, а хочу... много ли ты, глава ты, Республики не, Татарстан не, открыл не, школу не, на татарском не, языке? не не я просто спрашиваю, что то Я переживаю ну, просто тогда, о вот твоем это, будущем. Иди, мне просто иди, интересно, иди, в какой иди, школе, иди, в, какой иди, школе иди. Ну, в какой армии будет служить житель Татарстана? В русской или в татарской? Вот мне вот очень, очень интересно. Ну, ты сказал, ну, что ты бы с удовольствием служил в татарской, но ее нет, поэтому ты партизанишься Татарстан. Ну это это очень положительно. Я тебе дам несколько адресов релейных шкафов э, производства военно-промышленного комплекса, А ты э, сделаешь полезное для Татарстана дело, отведешь у угрозу от э, Бренкурбели для Татарстана. Зачем это ну... ну чтобы не было никаких обстрелов. Ну тоже не Зачем хочешь. Это... Ты же этого не хочешь? А тут дроны доброты, они могут и из Белгорода прилететь, ты же понимаешь. А я так, понимаю, сразу, а так сразу отсоединились, провели референдум. И сразу у тебя будут и татарские школы, и татарские театры, и татарские фильмы, и татарская музыка. А так все у вас русское. Ничего ж татарского же нет. Тоже, тоже не понимаю. А, а в чем будет? Так и я же об этом говорю. Вот ну, ты пытаешься о, до о, тебя о, достучаться, о, о, что ничего же в этом хорошего нет. Разве же можно осознавать, что житель республики Татарстан, да еще и коренной татарин, не говорит на своем родном языке? Ну это же ужасно. Я, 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 ну как, я, ты же я, мне я, даже я, не сказал, как свобода по-татарски. Свобода? Да ты уже спрашивал, ты не знаешь. Вернее, я уже спрашивал, ты не знаешь свободу бля. вот как хлеба масло вас научили как молоко вас научили а вот как свобода почему-то не учат в российских школах почему бы это, не, а, ну, это, вот, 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 вот это а это специально а не, вот, вот, это нет, специально для того это специально для того чтобы когда на вас фабы будут лететь не, вот как на нас сейчас да я не нервничаю да. не надо меня успокаивать можно я же я вас... я закончу да? предложение потом скажешь свой вопрос так вот э, вас не учили слово свобода именно для того чтобы когда на вас будут лететь московские фабы чтобы вы о свободе не думали, чтобы вы не вздумали восстать. Вот поэтому слово ⁇ Свобода ⁇ вас и не научили на вашем языке. Потому что учителя вашего татарского языка из России, потому что все фильмы, вся музыка, вся культура у вас не ваша, а московская. Именно поэтому все предметы в ваших школах преподаются именно на русском языке, чтобы вы не вспомнили, кто вы. Вас убивают все ваше. Вас сделают одинаковыми с Москвой. А вот нас не смогли сделать. сделать. Мы и свободу же, свою и защищаем и... с оружием в руках. Хоть у нас зарплаты. В смысле, не, я, да, я это в и... Бел, Ты не и нормальный, ебалый, я, но... я в Белгороде. Я, так сказать, на самом, на самом передке. Ну, хотя я не буду спорить. Белгород это действительно Европа. Нет. Хотя Белгород действительно Европа. Тут с тобой не поспоришь. Белгород еще и Европа, блядь. Ну конечно. А? И Москва, Европа, эти люди. И Москва, Европа. Нет, нет, откуда? И, нет. и сам нет. город — Европа. Откуда? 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 Я тебя очень удивлю. Свято Ленинград, за... Москва. Нет, зад... Это все Европа. Нет, ты заткнешься или нет, блядь. Ты, со, ты вза... со мной повежливее за... разговариваю. <связь> я твой будущий хозяин. Все-таки. <связь> Вот и посмеемся вместе, обхохочемся. Давай. Как ты зависаешь, смотри, как ты зависаешь. А как ты пьяный за рулем ездишь? Все сказал? Я тебе вопрос задал. Будь любезен, ответил. Я ж на понятном тебе э, твоем родном русском языке, русско-татарском, задал вопрос. Как ты пьяный за рулем ездишь? За рулем, что ли? У меня вот. Руль, блин. Ну, я не знаю, где у тебя там роль. Ну, ты же пьяный за рулем не, ездишь. Не, не. Ты же ездишь руль, пьяный ну, за рулем, правильно? Не, а почему я за рулем много? Вот, хороший за вопрос: руль, почему за ты руль, ездишь блин? пьяный за рулем? Хороший Нет. вопрос. Вот мы пришли к главному. Нет. Не. За, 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 за руль, да? У меня вот тут это, ну. Ладно, давай, а, задавай а, свой вопрос, старая. который ты хотел, ты мне надоел. Последний вопрос. Давай. Задавай последний вопрос, а я пойду дальше. Да, не очень умен, не очень оказался. Ну что ж ты